Так, здравствуйте! Мы начинаем наше первое занятие. И первый элемент, который вы должны выучить, это движение в паре по кругу. Итак, прежде чем начать танцевать в паре, начнем изучение движения с маленьких подготовительных упражнений. Упражнение номер один. Встаем на две ноги, ноги на ширине плечи. И наклоняемся с одной стороны на другую. Начнем в левую сторону. Наклон влево, наклон вправо. Наклон влево, наклон вправо. Наклон влево, наклон вправо. Видите, на очень все просто. Весь наклон производится в области поясницы. Теперь делаем то же самое упражнение, но в паре. Как мы стоим в паре? Партнер держит партнершу. Своей левой рукой за правую. И правой рукой кладет руку ей на лопаточку. Партнерша. Левую свою ручку на левое плечо партнера. Итак, делаем упражнение. Качаемся из стороны в сторону. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Очень важно, чтобы вот эта рука не болталась отдельно. Она наклоняется вместе с наклоном корпусом три, четыре, раз, два, три, четыре. Переходим к следующему упражнению. Добавляем к нашим наклонам шаги. Когда мы наклоняемся в левую сторону, мы шагаем левой ногой на согнутую ножку. Раз. Если мы шагаем на правую ногу, то наклоняемся соответственно в правую сторону. Теперь меняем шаг на другую ногу и меняем на фон. Два, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Теперь то же самое упражнение мы повторяем в паре. И. Раз, два, три, и раз, два, три, четыре. Как видите, все просто. Нам осталось всего лишь к этому элементу добавить вращение. Итак, смотрите, что у нас получается. Каждый раз, когда мы танцуем, мы шагаем левой ногой. Делаем шаг чуть-чуть вперед. Раз. Сохраняем те же самые наклоны и согнутые колени, которые говорили, говорили раньше. А шагая правой ногой шагаем немножечко назад. Два. А у партнерши наоборот. Она делает шаг правый немножко назад, а левой она делает шаг вперед. Да, если она сейчас вам будет показывать, как мы партнеры. Так, вы готовились. И. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Как вы видите, мы за... 8 счетов, за 8 шагов сделали полный оборот вокруг себя. Тот же самый полный оборот должен получиться у нас в результате нашего танцевания в паре. Итак, начинаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. И вот мы перешли в исходное положение, с которого мы начинаем. Вот Простой, простая фигура, которую мы как можно более подробно и специально для вас разобрали. Надеюсь, у вас все получится. Счастливо до следующего урока.